Выезжаю я в следующем месяце, 27 июля, если быть точной. Все мое путешествие продлится ориентировочно год и 8 месяцев. Таким образом пролегает мой маршрут из Киева на восток до Владивостока через Россию, соответственно, и немножечко, небольшой кусочек Монголии и Казахстана я тоже захвачу. Ну, без углубления в какие-то степи и пустыни, но тем не менее, чтобы понять э, менталитет страны. После Владивостока я переправляюсь в Южную Корею, затем Таиланд, Камбоджа, Малайзия, Австралия. На ну, Австралии у меня зима 2014 года, то есть я еду полностью по побережью. После Австралии Америка, Северная, Южная, затем Африка, Восточная часть, и э, из Африки, из Египта э, переправляюсь в Европу, из Европы домой. На самом деле страшно, я понимаю, что это предприятие опасное, то есть даже мужчине одному ехать в одиночку достаточно небезопасно, а с женщиной могут возникнуть и другие ситуации. Вот. Но на этот случай мы сейчас ведем очень активную подготовку по сбору контактов в каждой стране и в каждом крупном и, и мелком городе. По крайней мере, чтобы люди которые находятся в этих городах, чтобы они понимали, что я сейчас еду к ним или выехала из какой-то вот из предыдущего города, чтобы э, постоянно было понимание, где я нахожусь. Также моя команда из Украины будет следить о моих перемещениях. Да, да, да. И GPS, и спутниковая связь у меня будет. То есть я буду постоянно на связи, я буду постоянно сообщать, где я нахожусь. По километражу это получится около 100 тысяч километров. Ну, плюс-минус, да, опять-таки, потому что иногда придется что-то объехать. Иногда нужно будет дать какой-то крюк. Поэтому с точностью до километра сказать не могу. Ну и никто из путешественников не может этого сказать. По, по бензину мы считали, сколько это получится по деньгам. Да? Около 12 тысяч долларов. Так. Моя задача не просто проехать вокруг мира и стать первой девушкой, да, и чтобы это как-то вот грело, да, вот мое самолюбие, хотя, ну, наверное, и это тоже есть, не буду скрывать, но мне хотелось бы по ходу моего маршрута делать что-то полезное. На самом деле, вот уже сейчас у нас есть такая вот социально-благотворительная программа «Мотосейф», это программа мотоциклистов, в чем она заключается, практически каждую неделю мы ездим в детские дома, в дома престарелых, и просто общаемся с детьми, да, или вот с, с другими людьми, которым это интересно, мы пытаемся показать, что они не Одиноки в этом мире, несмотря на то, что их может быть бросили родители, друзья, но есть люди, которые к ним приезжают просто так, которые хотят с ними подружиться. Примерно то же самое мне хотелось бы делать в течение этих двух лет во всех странах мира. Я хочу приезжать к людям, которые нуждаются в поддержке, какой вот в какой-то вот мотивации. Возможно, они, вот хорошее украинское слово есть, вот да, в чем-то. Возможно, их обстоятельства сложились таким образом, что они опустили руки. Я хочу рассказать о себе, о том, что я на самом деле тоже обычный человек. У меня даже нет родителей, которые могли бы мне помочь. У меня нет богатых каких-то спонсоров, которые вот все это оплачивают. То есть мне в течение этих даже больше года приходилось вот, буквально потом и кровью добывать себе возможности поехать в это путешествие. Я хочу говорить о том, что у каждого из этих людей, с которыми я буду общаться, если у них есть мечта и цель в жизни, они не должны опускать руки. Они должны хотя бы каждый день делать вот что-то, что-то минимальное на пути к своей цели. И тогда они обязательно этого добьются.